this Mahaja song book in English? Yes. Если бы Гурудева вот это песенник на английском, если бы я освоил это. Желтый, да? Гурудева песенник. Югала Мадури Гити Гуча. It's not all the songs here, but they're printed now. Yes, I can use First of all, I have pranams to our Gurudev, Agashtapad Vidandi Swami, Subhakti Vidhan Narayan Goswami Maharaj. Also today, especially Lotus Feet of Nityalila Purushi Bhakti Jivan Janardhan Goswami Maharaj. Так я предлагаю свои поклоны нашему Гурудеву Агаштапада Шатуршати Шримад Бхактисиддханта Нараяна Госвами Махарадж и особенные поклоны лотосным стопам Шрила Бхакти Джигана Джанардхани Госвами Махараджу. So, we heard a little bit about his life. Так мы немножко послушали о его жизни. From Simha Grieva Prabhu. От Симха Гривы Прабху. And just a few days before, we celebrated Maharaj's disappearance in Vrindavan. И только 4 дня назад мы праздновали день ухода Махараджа во Вриндаване. So, Maharaj has written, Bhaktivedanta Madhusudana Maharaj has written one astakam for his Gurudev. Шрила Бхактивиданта Мадхусудана Махарадж написал одну аштаку для своего Гурудева. We can hear this. Мы можем послушать ее. Namo Vishnu Padaya Prabhupad Priyaya Cha Sri Srimad Bhakti Jivanjanada Nitya Nam. I give pranams to Sri Bhakti Jivanjanada Goswami. Я кланяюсь Шрила Бхакти Дживанджанардхани Госвами Махараджу. He is very dear to Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur. Он очень дорог Шрила Бхакти Сиддханте Сарасвати Такуру. So much affection he had for Prabhupada, his guru. Очень много у него любви к своему гуру Прабхупаде. He'd always say, "My Prabhupada, Amar Prabhupada." Он всегда говорил, мой Прабхупад, мой Прабхупад. This is called Madhya Bhajan. Это называется Мадья Баджан. Amar Brisha Madhunandini, my Radharani. Когда говорят, моя Радхарани. Amar Rupa Goswami. Amar Rupa Goswami. My Rupa Goswami. Мой Рупа Госвами. So that is one symptom of prem. That much devotion we have, that much these feelings of madhyata will be there. Это один из признаков премы. Чем больше мы совершаем преданности, тем больше у нас появляется премы, мадхьята. Understand? Mean by mind? Чувство обладания. No, Rita, mean by mind. Ananta Mamata Vishnu, Ananya Prema Sangate Bhakti, Uchite Bhishma Prahlad Narada. Prahlad, Narada and Udav have described what is Prema. Prahlad, Narada и Удав описывали, что такое Prema. Ananta Mamata Vishnu, unlimited feelings of possessiveness towards Vishnu. Бесконечное чувство обладания по отношению к Вишну. Ananya Prema Sangate, also which is related to Vishnu. Также ко всему тому, что связано с Вишну. Like the materialist feels, my daughter, my wife. Например, как материалисты чувствуют, моя дочь, моя жена. And the same way Vaishnavas feel, my Krishna, my Radhika. А вместо этого Вайшнава чувствует, мой Кришна, моя Радика. My Gurudev. Мой Гурудев. Actually, Chandravali says, Krishna is mine. На самом деле, Чандравали говорит, Кришна мой. Radhika. I know, I am Krishna's. Нет, Чандравали говорит, я Кришнина. Я принадлежу Кришне. Я принадлежу Кришне. Но только Кришна, только Радика может сказать, Кришна мой. So we should also have these feelings. У нас тоже должны быть подобные чувства. When he would be in front of the samadhi of Prabhupada, then could not say the name Prabhupada. Когда он был около самадхи Прабхупады, он даже не мог произнести его имени. I always heard this katara about Bhakti Pradhan Kesava Goswami Maharaj. Really would always speak. Я на самом деле всегда слышал эту катху о Бхакти Прадхане Кешаве Махараджи. Гурудев всегда рассказывал об этом.
Джанарда Госвами Махарадж сейм. Но Джанардана Госвами Махарадж такой же. That's why it's so intimate relation between Bhakti Pragyan Kesava Goswami Maharaj and Srila Janardana. Поэтому такие близкие, сокровенные отношения между Бхакти Прагьяна Кешава Махараджем и Бхакти Дживанарджана Махараджем. Шаванена Прабхупада, Прабхупада, Праджалпитья, Прабхупада, Ништарупада, Тасмай Шри Гурве Намаха. Just hearing the name Prabhupada, his voice would choke. Просто слыша имя Прабхупады, его голос прерывался. Again and again he would say, Прабхупада, Прабхупада. Снова и снова он повторял, Прабхупад, Прабхупад. He is the embodiment of faith in his spiritual master. Он олицетворенная вера по отношению к своему духовному учителю. Tasmay Shri Gurave Namah. I give pranams to my Guru Deva. Я кланяюсь моему Гуру Деву. Shri Radha Tattva Nishtaya Chintayati Shadatmane Agyan Nashani Tasmay Premasara Prasarane. He had great faith in Radha Tattva. У него он обладает великой верой в Радха Таттву. Радхастами in Janmashtami they would also do celebrations. Я слышал, да, что они Janmashtami они тоже отмечают. But for Radhastami so much more they would do. Но для Радхастами они еще очень много всего делают, еще больше. Гурудев would say, Гурудев на самом деле был такой же. For Radhastami huge arrangements they would make. Для Радхастами там огромные приготовления делались. Maybe Janmashtami is a little bit suffering, no prasad, no water. Может быть, Janmashtami немножко такое страдание, никакого просада, воды. I mean, for ordinary persons, this is one excuse not to do Janmashtami too much. Я имею в виду, что для какой-то обычной личности, материалиста, это как оправдание, не слишком доследовать Janmashtami. But the devotees of Radharani give more interest, more enthusiasm. Но преданные Радхарани, у них очень много энтузиазма следовать и вдохновения следовать именно Радхаштами, праздновать Радхаштами. Even they would not have enough money for Радхаштами, he would borrow. He would tell the shopkeepers, just give whatever we need, we'll pay you back later. Даже если не было денег, они занимал у продавцов, говорил, просто сейчас займи мне, а потом я тебе отдам. Also, Agyan Nashani Tasmay Prem Saranasi. He destroys all ignorance in the heart. Также он разрушает все невежество в сердце. Shirada Bhava Gambira Ridaya Smadayanti Sada Swajan Vatsalya Tasmay Shri Guru Vendama. Within the core of his heart, he always remembers deeply Radharani. Но внутри своего сердца он очень глубоко всегда памятует о Радхарани. All five type of sakis are there. Там все пять видов саки присутствуют. Mostly they are Krishna adiksneha. They have more affection for Krishna than Radharani. В основном у них у большинства больше любви к Кришне, чем к Радхарани. Then there's some who are samasneha. They have equal affection for Radha and Krishna. Но у некоторых есть равная любовь к Раде и Кришне. But these four types of sakis are nitya siddhas. И все эти четыре вида саки это нитья сиддхи. But the jiva in Madhurya Rasa only has rightful manjari bhav. Jiva в Мадхурья Расе обладает правом только на манджари бхаву. Bhaktivinoda Thakur says. Jayavadharma also says. Bhaktivinoda Thakur об этом говорит, и в Jayavadharме об этом тоже сказано. So. In our sampradaya, when there's talk of Madhurya Rasa, we should understand the position of the maidservant of Radhika that is available for us. И мы должны понимать, что в нашей сампрадае, когда говорится о Мадхурья Расе, то вот эти вот служанки Радхики это то положение, которое нам доступно. We cannot become like Lalita. То есть мы не можем стать как Лалита или Вишакха. But how astonishing the position of the maidservants of Radhika is even more. Can be even more tasteful than these other four types of sakis. Но насколько поразительно положение служанок Радхики, что это может быть еще более глубже, вкуснее, чем положение вот этих четырех видов саки. That is the special mercy of Chaitanya Mahaprabhu. Это особая милость Чайтаньи Махапрабху. If Raghunath Goswami says, "Padabjayo tabavina varadashchare," Raghunath Goswami says,
Again and again I give pranam to the position of the Sakhis of Radhika. Рагунатхадас Госвами говорит, снова и снова я кланяюсь этим служанкам Радарани. Krishna has his sakhis, Radharani has her sakhis. Так же, как у Кришны есть его сакхи, друзья, у Радарани у нее есть подруги сакхи. Friends of Radhika. Подруги Радарани. So, padabdayo tapavina varadasi. Again and again I give pranam to that position of the sakhis of Radhika. Снова и снова я кланяюсь этому положению подруг Радхики. They serve Radharani thinking we are like sand. Они служат Радарани и думают, что мы такие же, как Радарани. But desire to dasastu dasastu nityam. But I desire this dasi mood towards Radhika. Но я хочу вот этого настроения служанки по отношению к Радхике. Why? Because the dasis of Radhika have too much nishtha on in Radharani. Почему? Потому что эти служанки Радхики, у них очень много веры, ништхи по отношению к Радарани. So Radharani can have full faith in them. И Радарани, она может быть, может им полностью довериться. So they are allowed to perform the services that even other sakis, like Lalita and Vishakha, cannot attend. Этим служанкам позволено совершать такое служение, которым даже подругам, таким как Лалита и Вишакха, не позволено. It said Raghunath Goswami said, why Radharani, if Lalita and Vishakha there, Radharani feels some shyness. Рагунатдас Госвами объясняет, что если есть Лалита и Вишакха, то Радарани какое-то немножко испытывает смущение, какую-то неуверенность. Что они одного возраста с Радикой. But the dasis Radharani feels no. Radha and Krishna feel no hesitation. Но рядом со служанками Рада и Кришна не испытывают никаких колебаний. So they can колебаний. Колебаний. Therefore, they can do very intimate service, which even the priya sakis, etc., cannot perform. И вот эти служанки, они могут совершать очень сокровенное служение, которое другие не могут совершать прана сакхи. Therefore, Prabhananda Saraswati Thakur says. Поэтому Прабхудананда Сарасвати Такур говорит. Брахмананда Экамадана Катуча Бхагавадананда Мате Анупа Говинда Сакхья Данупам Some may be glorify the happiness of merging with Brahma. Может кто-то будет прославлять вот это вот счастье растворения в безличном Брамане. Some may become intoxicated by glorifying Bhagavan. Может быть кто-то будет опьянён прославляя Господа. Some may taste the unlimited happiness of Sakaras towards Krishna. А кто-то вкушает бесконечное счастье. А вот этой дружеской расы с Кришной. Let them do so. Позвольте им испытывать это. But as for me, но что насчет меня? All this happiness, all these other types of happiness cannot be equal to one drop of the happiness coming from the light of Radharani's toenails. Но для меня все эти виды счастья, они несравнимы с капелькой счастья, которую можно испытывать от того сияния, которое исходит от ногтей Радарани на ее стопах. Рада кинкаринам акила сука сара самайва. With all that happiness is taste is not equal to 1%, one drop of the happiness the kinkaris, the maid servants of Radharani feel in herself. Это значит, что все это счастье, оно даже не занимает 1%, несоизмеримо с тем счастьем, которое испытывают эти служанки кинкари, служа Радарани. Because Radharani is the Ladini Shakti. Потому что Радарани она Ладини Шакти. That potency which gives happiness to Krishna. Это вот эта энергия, которая приносит счастье Кришне. So her service, this is like an ocean of ecstasy. И ее служение подобно океану этого экстаза. So who tastes that don't even care about Krishna's service. И кто вкушает его, даже не беспокоится о служении Кришне. Very wonderful thing. Это удивительная вещь. Everyone mad for the service of Krishna. Все безумные до служения Кришне. But in Bhagavad Gita, Krishna says, "Padam drishti navartate." Experiencing a higher taste, he can give up anything else. Но Кришна, Бхагавад Гите говорит, тот, кто вкусил высший вкус, он уже оставит все другое. Tasting Radha, who tastes Radharani's service, no interest in anything else. Even Krishna's service appears.
Поэтому те, кто вкусил служение Радхарани, уже не испытывают влечения никакому другому служению. Даже служение Кришне становится не таким важным. Even Krishna feels his life useless. Даже Кришна чувствует его жизнь бесполезной. Он чувствует, что его жизнь бесполезна без служения Радхарани, без общения с ней. Like that first question I ever asked to Didi. На самом деле это был первый вопрос, который я задал Диде. Because I asked many people, no one understands what I'm talking about. Потому что я спрашивал многих людей, но они не понимали, о чем я говорю. So I had heard about her, but not spoken. But Didi not speak to anyone. Я слышал о ней, но я с ней еще тогда не разговаривал, потому что она тогда ни с кем не общалась. So I asked her. So we should serve Radharani. Я спросил что-то вроде, ну что, вот мы должны служить Радхарани. What? Even Krishna wants to serve Radharani, and you don't want to? И она сказала, что даже Кришна хочет служить Радхарани, ты не хочешь? She said, don't worry, I will help you. Не переживай, я тебе помогу. Я помню об этом. So, even Krishna looking, where is that happiness? Даже Кришна ищет этого счастья. So that happiness is Radharani. И это счастье Радхарани. So, therefore, even they only serve Krishna when Radharani indicates. И поэтому они служат Кришне только когда Радхарани подаст им какой-то знак. Otherwise, her maidservants just meditate on Radharani. Иначе ее служанки только медитируют на Радхарани. And if Radharani wants, then they also serve Krishna. И если Радхарани захочет, они тоже с большим счастьем служат Кришне. I heard Maharaj said the other day, one time his Gurudev was saying. Я помню, Махарадж недавно говорил, что его Гурудев сказал. The Rupa Rati Manjaris, they never look at Krishna. Что Рупа и Рати Манджари, они даже никогда не смотрят на Кришну. Пока Радхарани не подаст им знак. И тогда они уже бесконечно могут смотреть на Кришну. Потому что у Радхарани, у нее полное доверие к ним. Арджуна? Thank you for coming. Спасибо, что пришел. Because the messengers, they arrange the meeting of Radha Krishna. Потому что эти посланники, они устраивают встречи Рады и Кришны. Никунджа йоно рати кели сита, ядья любир юкти апексани. Татрати дакшад ати балабаша. They're very expert at arranging the meetings of Radha and Krishna. Они очень сведущи в организации встречи Рады и Кришны. But Radharani has full faith. Rupa, Rati, Manjari, they will not betray me and be with Krishna. Но у Радхарани у нее полное доверие и вера к Рупе и Рати Манджари. Она знает, что они ее не предадут и не будут просто с Кришной. Like full faith. Полная вера. Therefore, they taste Krishna through their absorption in Radharani's service. И поэтому они вкушают Кришну через полное погружение в служение Радхарани. This is called Tadatma Bhava. Это называется Тадатма Бхава. So much absorbed in Radharani, what Radharani tastes, they also taste. Они так погружены в Радхарани, и все, что вот она испытывает, они тоже это испытывают. What Radharani tastes, they taste 1,000 times more. И то, что испытывает она, они это испытывают в 1,000 раз больше. One time Gurudev was reading Chaitanya Charitamrita, Bhaktivedanta Narayana was saying. Однажды Бхактивиданта Нараяна Госвами Махарадж Гурудев читал Чайтанья Чаритамриту. Адилила, chapter 4. Адилила, глава 4. It says, on the tree, on the kripa of Radharani Swarup, all the other branches and leaves and twigs, these are the other gopis and suckers. Там говорится, что Радхарани, она подобна лиане, и вот на этой лиане очень много разных веток и листьев, а это все разные гопи. Radhika Swarup Krishna Prema Kalpalata. It's just called Tala Anya Sakigan Palaputrapati. Radhika is the Swarup, the creeper of Krishna Prema. Radharani является лианой любви Кришне. And the other gopis, these are all just twigs and branches coming out of that. А другие гопи, они просто ветки и
какие-то бутоны, исходящие из этой лианы. In other words, they are all manifestation of Radharani Swarup. Другими словами, они все проявления сварупы Радарани. Like Radharani's beauty. Как, например, красота Радарани. That comes as Rupa Manjari. Это проявление, она проявилась как Рупа Манджари. Radharani's love for Krishna. Любовь Радарани. That comes as Rati Manjari. Проявилась как Рати Манджари. Radharani's eyeliner. That comes as Anjan Manjari. Радаранина подводка на глазах проявилась как Анджана Манджари. So they are not different than Radhika Swarupa. Они не отличны от Сварупы Радхики. So instead of enjoying Krishna, they serve Radharani. И вместо того, чтобы наслаждаться Кришной, они служат Радарани. Like when you water the tree, you don't put water on the leaves, you put on the root. Например, когда вы поливаете дерево, вы не поливаете листья, вы поливаете корень. So the manjaris, by giving their attention to Radhika instead of the twigs and flowers, then they taste a happiness 1,000 times more than the original kripa. И поскольку манджари, они все свое внимание направляют на Радику, а не на какие-то отдельные там веточки, листики этой лианы, они испытывают счастье в 1,000 раз больше, чем сама Радарани. Gurudev was reading that verse. He said, "I cannot believe. I cannot believe." Gurudev, когда прочитал этот стих, он начал говорить, что я не верю этому. Я просто не верю. How is it possible? Как это возможно? But Krishna Das Kaviraj Goswami has written. Но Кришна Дас Кавираж Госвами написал. So it must be true. И должно быть это правда. It's very wonderful. Radharani is so kind. Это удивительно. Радарани такая добрая. So actually, Maharaj really talks about all this in Madhusudan Maharaj. На самом деле, Мадхусудан Махарадж очень много говорил об этом. He's talking about this. Very rarely. Очень редко он говорит об этом. These very confidential things. Потому что это очень сокровенные вещи. But on his Gurudev's appearance and disappearance, these things come openly, very openly. И только на дни ухода и явления своего Гурудева он очень открыто об этом говорит. This is his Gurudev's glory. Потому что это слава его Гурудева. So everyone's Didi says. Didi сказала. Everyone glorifies Gurudev for being so rustic. Все прославляли Гурудева, потому что он был такой расика. But when Janardhan Maharaj would speak at all, everyone would weep. Но когда Бхакти Дживана Джанардана Госвами Махарадж говорил катху, все рыдали. So, right, so much separation. Очень много разлуки. And Didi would say everyone would weep. Didi говорил, что все плакали, когда он говорил. So she met, she saw. Что она встречала его, она видела это. So Gurudev, so much from his Gurudev, but must be so much support from Pujapad Janardana Goswami. Да, Гурудев очень много получил от своего Гурудева, но должно быть так же, у него была очень большая поддержка в Бхакти Дживана Джанардана Махараджа. Гурудев хотел увидеться с Бхакти Дживана Джанардана Махараджем, когда он был болен. За какое-то время до того, как он ушел из этого мира. Джанардана Госвами Махарадж embraced Гурудев. И Джанардана Госвами Махарадж обнял Гурудева. And said, "Don't be afraid to speak these things." И сказал ему, не бойся говорить об этих вещах. If you don't speak these things, we'll become lost. Если ты не будешь говорить об этом, то эти вещи будут утеряны. Because if you speak some of these things, everyone says, "Oh, look, this fellow is sahaja." Потому что если будешь говорить, обычно если говоришь об этих вещах, то люди начнут показывать пальцем, говорят, "О, этот парень сахаджия." Many people fear to speak this. Поэтому многие люди боятся говорить об этом. But if real thing is not spoken, then it also becomes lost. Но если настоящие истинные вещи не будут произнесены, то они могут быть также утеряны. No, Siddhartha Tapanishtaya Chintayanti Shadatmani. Oh, he has great faith and always absorbed in Radharani. У него есть большая вера, и он всегда погружен в Радарани. Siddhartha Bhava Gambira Hadidaya Smarati Sada Sajan Pratipatsale Tasmai Sri Gurudev Namaha. I give pranams to Gurudev. When the core of his heart deeply remembers the lotus feet of Radharani. Я кланяюсь своему Гурудеву, который глубоко в сердце памятует о Радарани.
У него очень много любви к преданным. This can all be, if you read this, you could think this also could be for Didi, no? These are all qualities. На самом деле, если вы прочитаете, также можно подумать, что это как написано для Диди, описываются все эти возвышенные, также это все ее качества. Because Radharani also has so much affection for all Brijavasis. Потому что у Радхарани у нее тоже очень много любви ко всем Раджаваси. Every leaf, twig, каждому листочку, росточку, bird, птице, cow, корове. What to speak of gopis, gopis. Что же говорить о гопах и гопи? The Ladini Shakti is the potency which nourishes devotee and also gives happiness to Krishna. Ladini Shakti это такая энергия, которая питает всех преданных и также приносит счастье Господу Кришне. So, actually, Radharani feels not just Krishna's mind, but all of Vrijavasi also mine. Но, на самом деле, Радхарани чувствует не только Кришна мой, но все Враджаваси тоже мои. Right, Anupam? Да, Анупам. What's he doing on this phone? Что делаете в телефоне? Last night he was correct. На самом деле, вчера вечером вы были правы. Саду Махарадж was right. Саду Махарадж был прав. Extra стыдно. Стыдно. So, Радхарани feels all Враджавасис are mine. Радхарани чувствует, все Враджаваси мои. Махарадж, я помню, говорил об этом на Картике. Она лично поддерживает всех Враджаваси. Прямо или косвенно она это делает. И Прабхадананда Сарасвати Такур написал это. Every plant, every leaf, personally touched by Радхарани. Каждому растению, каждому листочку Радхарани лично прикасается. Needs water, she gives water. Если нужна вода, она поливает. All birds chant Radharani's name. Все птицы повторяют имена Радхарани. Every grain of dust in Vrindavan touched by her lotus feet. Каждой пылинке Радхарани прикоснулся своими лотосными стопами. Other class can sleep, but don't sleep this class. На всех других лекциях можете спать, но на этой лекции не спите. So Radharani have so much vatsalya to everyone. У Радхарани очень много vatsalya, родительской любви по отношению ко всем. Therefore, her devotees also have so much vatsalya. И поэтому ее преданные тоже имеют очень много vatsalya. It's like Gurudev, how much care for each disciple. Я видел, как Гурудев заботится о каждом своем ученике. So Vaishnavanam Varanyam Ya Sarva Shastra Supanditaha Tam Guru Charanam Bande Sri Jivana Janadam. He's the best of the Vaishnavas. Он лучший среди Вайшнавов. Very expert in all the scriptures. Он сведущий во всех писаниях. Actually, this all Stavavali. Stavamala. This. Vilapakusumanjali. Vilapakusumanjali. Everything he had remembered. Он все это by heart. Он все это знал наизусть. So very expert in shastra. Он очень сведущ в шастре. Because he grew up in Gaudiamath. Потому что он вырос в Гаудиамадхе. So Maharaj said, especially him and Brahman Maharaj were small, young. И Махарадж говорил, что особенно он и Вамана Махарадж, они были очень маленькими. And Gaudiamath had such big libraries. А в Гаудиамадхе очень большая библиотека. So they would all Puranas they used to read. И они читали все эти Пураны. Поэтому, когда Вамана Махарадж давал лекции, очень много Пураны Катхи у него было. Histories nobody knows. Столько историй, которые никто не знает. Like Guru Purana, how many stories there are? So Garuda Purana, сколько там историй, очень много. So Janardana Maharaj also would speak so much new katha. И у Джанардана Махараджа тоже очень много новой такой катхи говорил. Very learned in all these things. Он очень сведущий во всех этих вещах. When they would go to Radhakund. Когда они отправлялись на Радхакунду. Radhakund is where the Babaji's, that is their headquarters. Там, где Бабаджи, там их штаб, всех этих Бабаджи. Сарасвати Тхакур said, they do not live in Радхакунд, they live in Наракакунд. Нарак,
Нарак, hell. Нарак. И Сарасвати Такур говорил, что они на самом деле живут не на Радакунде, а на Наракунде, то есть в аду. Они в самом возвышенном месте, но у них нет правильной Гуру Парампары, поэтому они не могут ничего этого вкусить. Потому что настоящие истинные вещи, они приходят только по Гуру Парампаре. Они просто так читают книги. So they tried to make propaganda against Gaudiya Math Bhaktivinoda Thakur. И они пытались какую-то пропаганду развернуть против Гаудии Матха Бхактивинода Такура. So Janaka Goswami Maharaj would, when they would go there, he would speak. И когда Бхактивинода Джанардана Махарадж отправлялся туда, он говорил. Oh, you learned gentlemen. Ученые джентльмены, господа. If you have any questions about the parampara of Gaudiya Math or Bhagavat parampara. Если у вас есть какие-то вопросы по парампаре Гауди Матха или по Бхагават парампаре, да, приходите сюда, мы вам расскажем, и на любые ваши вопросы мы ответим. Но все боялись, и никто не приходил. Он очень сведущ в писаниях. I offer pranams to Bhakti Jivanjanada Goswami. Я предлагаю поклоны Бхакти Дживанджанарда Нигасвами Махараджу. Раде Раде Ти Мукабджи Яща Спуранди Авикшанам Раде Прия Суруп Шри Дживанджанадану. Always the words Раде Раде come on his mouth. Всегда слова Раде Раде исходят из его уст. This is true also. Это правда. Всегда. We heard from Мы от Симхагрива Прабху как раз слышали об этом. Every moment, rade, rade. Каждый момент рады, рады. In his eternal surup, he is the very dear maid servant of Radha Krishna. И в своей вечной сварупе он очень близкая служанка Радарани. Бхава Манджари. Бхава Манджари. Радарани's own Бхавс. То есть вся Бхава Радарани это и есть Бхакти Джанардана Махарадж. One time did he say to me, I asked, what is something I asked? And Didi said, sometimes Radharani says to Krishna. И я однажды спросил у Диди, что-то я спросил, и Диди ответила. Радарани иногда говорит Кришне. Krishna asked, Radharani, are you happy? Кришна спросил Радарани, ты счастлива? And Radharani would say, don't ask me, you look, ask. My dasis. И Радарани сказал, ты меня не спрашивай, спроси моих служанок. They're like mirrors of Radharani's surup. Они подобны зеркалам сварупы Радарани. If they're happy, means I'm happy. Если они счастливы, я тоже счастлива. They're sad, means I'm sad. Они грустны, и я грущу. So tatsukhi sukato. Therefore, they, when Radharani is happy, they feel bliss. Когда Радарани счастливы, они испытывают блаженство. Когда Рада и Кришна вместе, Радарани очень счастлива. Когда она в разлуке с Кришной, Радарани рыдает, они тоже рыдают. So Gaur Kripa Vigrahaya Gaurangasya Priyatmani Tam Rupam Satatam Bande Madjivanasya Jivanam. He is the embodiment of Gauranga's kripa, mercy. Он олицетворенная милость Гауранги. He is very dear to Lord Gauranga. Он очень дорог Господу Гауранге. All Radha Krishna's associates, when Radha Krishna came as Gauranga, then all the associates of Radha Krishna came as devotees of Gauranga. Когда Радха Кришна явились как Гауранга, все преданные Радха Кришне пришли как спутники Гауранги. I offer pranams to Rupa Goswami. Я кланяюсь Рупа Госвами. Who is the life and soul of my Gurudev. Который является жизнью и душой моего Гурудева. Rupa Goswami, life and soul of all Vaishnavas. Рупа Госвами, жизнь и душа всех вайшнавов. Even those in Das, Sakya and Vatsali. Даже те, кто в Дасе, Сакье и Ватсали расе. Rupa Goswami is also their guru, no? Рупа Госвами также и их гуру. Because He is the acharya of Abhideya. Потому что он ачарья Абхидеи. And if you want to do sadhana to achieve bhav, you have to follow Rupa Goswami's instructions. Если вы хотите совершать практику, чтобы достичь этого настроения бхавы, вы должны следовать настроениям Рупа Госвами. Understand, dear? Понимаете, Дхирти? All rasas,
Все расы следуют учениям Рупа Госвами. But all races may not follow Rupa Goswami's personal route. Но может быть не все расы, а при этом не все расы они следуют личному настроению Рупа Госвами. Great drink. Хороший напиток. So those in Madhuri ras. Те, кто в Мадуре расе. Two types. Есть два вида таких личностей. That is called Karmatmik Bhakti. Называется Karmatmik Bhakti. The eternal residents of Vrindavan are called Ragatmik. Те, кто вечно пребывают в Вриндаване, их называют Рагатмики. Like Hanuman. Например, Хануман. Jai Vijay. Jai Vijay. Who else? Garuda. Garuda. Narad. Narad. They're Ragatmik. Они Рагатмики. There's no difference between their body and their soul. Это значит, что нет разницы между их телом и душой. Right? They have spiritual siddha deha. Their dehas are siddha, perfected spiritual forms. Их деха, то есть их тело сидда, то есть они находятся в совершенных духовных обликах. Right? For us, there's a difference between soul and body. Это для нас. У нас есть разница между душой и телом. But there, there's no difference. Но у них нет разницы. Their soul is their body. Их душа — это их тело. Siddha Deha называется. Siddha Rupa. So they are called Ragatmik. Их называют Рагатмики. Their Atma or their body. Их Атма или их тело. There's no difference. Поскольку нет разницы. Their bodies are made of Rag. Их тела созданы, сотканы из Раги. Attachment to Krishna. Привязанности к Кришне. What's Madhya Soda's body made of? Из чего сделано тело матери Ишоды? The feeling Krishna is my son. Из чувства того, что Кришна мой сын. That's what Madhya Soda's body is made of. Это вот из чего соткано тело матери Ишоды. The Sakyas. Сакья. Shridham Subal. Shridham Subal. Their bodies are made of the feeling Krishna is my friend. Их тело создано из настроения Кришна мой друг. Our bodies are made of stone. Наши тела из испражнений мочи. But their body. Understand? Ming Mama? I mean, it's just that our bodies are made of stula grama. And their bodies are made of bhava. Наши тела из испражнений мочи, а их тела из бхавы, из этих настроений. So ragatmika mukya hoye brajabasigam, tar anuga hoye tar raganuganam. So of all the ragatmik, the topmost are the brajabasis. Среди всех рагатмиков самые возвышенные это брajavasya. The main. Они главные, они высшие. И те, кто следует этим рагатмикам в этом мире, их называют рагануги. Ануга значит следовать. Мы следуем рагатмикам. Это называется рагануга. So who follows, for example, Madhya, who wants to serve in Batsali like Madhya Soda? Например, кто хочет следовать в родительской любви в Ацале, они хотят быть как мама Ишода. They will follow her rag. И они будут следовать ее раге, ее служению, her attachment for Krishna. Ее привязанности к Кришне. So that is called Raganuga. Это называется Рагануга. So Dasak Batsalya, also Madhuri Rasa. Даси, Сакья, Ватсали, и также есть Мадури Раса. So Madhuri Rasa. Their attachment is called Karmatmik. И вот эта привязанность в Мадури-расе называется Карматмика. Karmatmik, two types. Есть два вида этой привязанности. Мадури-рас, two types. Karmatmik and Tantanbhavichatmik. Those like Lalita and Vishakha who also want to meet with Krishna. Например, первый вид это такие как Лалита и Вишакха, которые всегда хотят встретиться с Кришной. Other devotees who are in Madhuri Ras. А другие преданные, которые в Мадхури Расе. Don't meet with Krishna. Они не встречаются с Кришной. But they serve Radharani. Но они служат Радхаране. Tattvabhavi ichha. Their desire is just to increase the happiness of Radhika. Их желание только в том, чтобы усилить счастье Радхики. And through that they taste Krishna. И через вот это они вкушают Кришну. That is Manjari Bhava. Это Манджари Бхава. It's also called
Other names it also has. Также есть еще другое имя у этого. Улас. Бабу Улас Рати. Бабу Улас Рати. Also it's called that. Также так называется. Means when devotees have Bhavulas. This is one Sanchari Bhav. Это значит, что когда у преданных есть это Бхавулас, это одно из Санчари Бхав. Means for one moment they love which is dear to Krishna more than Krishna. То есть это значит, что на какой-то момент они могут полюбить то, что более дорого Кришне, чем больше полюбить это, чем самого Кришну. For one minute. На одну минуту. They love what is dear to Krishna more than Krishna. То есть на одну минуту они любят то, что дорого Кришне, больше, чем самого Кришну. Like the Sakis were coming towards Krishna. Например, Саки подходят к Кришне. When Radharani saw Krishna. И когда Радхарани увидела Кришну. Then she embraced Lalita. Она обняла Лалиту. Because Lalita is so dear to Krishna. Потому что она очень дорога Кришне. Understand? Понимаете? This is a temporary mood. It comes and it disappears. Это временное настроение. Оно приходит и исчезает. Like waves on an ocean. Подобно волнам в океане. They come, then again they go back. Они поднимаются и снова уходят. So this mood is Bhavulas Rati. Это настроение, это Bhavulas Rati. This becomes permanent stai bhav in the mood of the manjaris. И вот эта вот бхава становится постоянной стаей бхавой в настроении манджари. Understand, Нирупати? Понимаете, Нирупати? Who is most dear to Krishna? Кто более всего дорог Кришне? Радхарани. So their attachment to Radharani more than Krishna. И они, их привязанность к Радхарани больше, чем к Кришне. This becomes their permanent emotion, stai bhava. И это становится их вечной эмоцией, стаей бхавой. So this is called Bhava Ulas Rati. И это называется Бхава Улас Рати. And who is the main person? Who is the main Брджабаси with this mood? И кто главный Брджабаси с этим настроением? That is Rupa Manjari. Это Рупа Манджари. All who want to serve Radhika all come under the guidance of Rupa Manjari. Все те, кто хотят служить Радике, они приходят под руководство Рупа Манджари. Rupa Manjari came as Rupa Goswami. И Рупа Манджари пришла как Рупа Госвами. So Gaura Kripa Vigrahaya Gaurangasya Priyatmane Tam Rupam Sapatam Bande Majjivasya Jivanam. I always offer pranam to Rupa Goswami. Я всегда кланяюсь Рупа Госвами. Who is the life and soul of my Buddha. Который жизнь и душа моего Гурудева. Lokanath Goswami wrote. Lokanath Goswami написал. Prabhu Lokanatha Sangaloya Jave Surupera Pada Padma Mora Samarpita. Narottam Thakur wrote. Narottam Thakur написал. When my Gurudev will take me with him. Когда же мой Гурудев возьмет меня с собой? And offer me to the feet of Rupa Goswami. И предложит меня стопам Рупа Госвами. So, Virahaya Virahane Sada Jache Tava Padma Parameshwara Ashraya Charanandehi Gurudeva Kriyapamayam. O Gurudev, may I always feel separation from you. O Gurudev, пусть я всегда чувствую разлуку с тобой. Out of mercy, give me the shade of your lotus feet. Из милости, пожалуйста, дай мне прибежище у твоих лотосных стоп. Very beautiful astaka. Очень красивая астака. Essence of all teachings of Rupanuga Guru Parampara. Суть всего учения Рупануга Гуру Парампара. So today is the appearance day of such a Rupanuga Vaishnava. И сегодня день явления такого Рупануга Вайшнава. We're very lucky. Мы очень удачливы. Hear his name, speak some. Слушайте. Слушать его имя, услышать его имя, говорить, сказать что-то о нем. Remembrance of such a Vaishnava, then all obstacles are destroyed. Память о таком Вайшнаве, все препятствия будут разрушены. And what we cannot even imagine, that thing can also come to us. И то, что мы даже не можем себе представить, и такие вещи придут к нам. Okay, so we hearing from Singhagripu, he opened his temple in Kharagpur. Мы слышали о Сингхагриве Прабху, что он открыл свой храм в Кхарагпуре. And also one Goshala. И также еще одну Гошалу.
We used to go with Maharaj almost every year. Мы раньше ездили с Махараджем туда почти каждый год. And the 7 days from disappearance to appearance, that is 7 days, including appearance and disappearance. Из дня ухода до дня явления как раз включая эти дни будет 7 дней. And for maybe like 20 years. Это может быть 20 лет. Может быть даже every больше. Year Maharaj would do Bhagavad Saptaha. Каждый год Махарадж проводил Бхагавад Саптаху. Two times we did in Didi's house in Calcutta. Я думаю, два раза мы были в доме у Диди в Калькутте. We and Didi were the only audience. Значит, я и Диди были единственными слушателями. No one else. Yeah. Больше никого там не было. But because this is the rules of Indian Katara. Но поскольку это у него было такое правило, он давал катху. So we are very lucky to be in this parampara. Мы очень удачливы быть в этой парампаре. Anyhow, we just hear it must be that mood will come to us. И на самом деле мы просто слушаем, и должно быть это настроение придет к нам. Of course, we have to be very faithful. Конечно, мы должны очень сильно верить. Very, the main thing is very faithful. Самое главное это верить. Then all these things will come to us. И тогда все эти вещи придут к нам. So how he left this world is also wonderful. Как он ушел из этого мира, это тоже чудесно. When I was Trivikram Maharaj one day was talking to me. Тривикрама Махарадж однажды разговаривал со мной. He said, "Never take me to the hospital." И он сказал мне, никогда не отвози меня в больницу. What is the use? Какой смысл? This needle, that needle. Эта игла, та игла. You have to die anyway. И в любом случае нужно будет умереть. Why so much pain? Зачем так много боли? So don't take me to the hospital. Не бери меня в больницу. I want to live in the Dham. Я хочу уйти в Дхаме. This is glorious. Это прославлено. Then he told me 2-3 stories. Он рассказал мне 2-3 истории. One devotee went to the deities and did dandavats. Как один преданный пошел к божествам, покланялся. Long time doing dandavat, but he left this, left the body. Выглядело, что он очень долго кланяется, но в этот момент он оставил свое тело. So Janardana Goswami was doing Gayatri. А Джанардана Госвами Махарадж ушел, делая Гайтри. And long time he's sitting there. Очень долго он сидел. The devotees went, Maharaj, Maharaj. И преданные подошли к нему, Махарадж, Махарадж, а он уже ушел. Ничего не а, не у. No sickness passed on. Никакой лилы болезни, ничего. All desire come to this world, all desire leave. По своему желанию пришел этот мир, по своему желанию ушел из этого мира. So, Maharaj, I think, from what I can gather, Maharaj. So Janardana Maharaj had so much affection for Didi, so much. У Джанардана Махараджа было очень много любви к Диде. Because after the disappearance of our Bhakti Pragyan Kesava Goswami Maharaj, then Janardana Maharaj was like head, not official head, but by seniority he was head of Gaudiya Vedanta Samiti. Потому что когда наш Бхакти Прагьян Кешава Махарадж оставил этот мир, Бхакти Дживан Джанардана Махарадж не назначенном виде, но поскольку он был старше по старшинству, он как бы возглавил Гауди Веданта Самити. He had no official position. У него не было какого-то официального положения. Бамана Госвами Махарадж was Ачарья. Бамана Госвами Махарадж был Ачарьей. Гурудев was like secretary. Гурудев был как секретарь. So he had no official like position. И у него не было какого-то официального поста, положения. But by seniority, но по старшинству, he was like guru and everyone else. Он был гуру каждого. He was disciple of Saraswati. Потому что ученик Сарасвати Такура. And also so much intimacy with Bhakti Pragyan Kesava. So much close. Очень близкие, очень сокровенные отношения с Бхакти Прагьян Кешава Махараджем. He also feels so much mamata towards the Vedanta Samiti. Он тоже чувствует очень много мамы, вот это чувство обладания по отношению к Vedanta Samiti. Bhakti Pragyan Kesava, he's Shiksha Guru, no doubt about it. Нет никакого сомнения, что Бхакти Прагьян Кешава Махарадж это его Шикша Гуру. He also wanted to protect. Он тоже хотел защитить. So, Param Gurudev left in 1968. Param Gurudev ушел в 1968. That means 25 years after the disappearance of Param Gurudev, then Janardana Goswami Maharaj was there. Это значит 25 лет после ухода Param Gurudev, Бхакти Джун Джанардана Махарадж был там. Must be also during the time of Param Gurudev, he was also there. Must be. Должно быть во время Param Gurudev, он тоже там был.
Because we were, none of us were even born then. Никто из нас тогда еще даже не родился. We can just think. Мы можем просто думать вот так. So every year he would come, Vrindavan Parikrama and Navadvip Parikrama. Каждый день он приезжал на Вриндавана Парикраму и на Навадвипу Парикраму. We could not see because he had left this world in 1994. Мы не увидели этого, потому что он ушел из этого мира в 1994 году. Navadvipa, no sleeping. Navadvipa, не спи. Sometimes he would go to Varshana and other places. He would roll on the ground. Иногда он ездил на Варшаны, в другие места, и он там катался в пыли. Сумангла! Don't sleep. How do you say that in Chinese? 不要睡觉. The stones and thorns would cut his body, but he would not feel anything. Он катался в пыли, но камни и другие вещи, они резали его тело, но он ничего не чувствовал. All those years he was connected. И все эти года он ездил. So, Didi must have met him. И должно быть, Диди встречала его, конечно. Because Didi came in 1988. Потому что Диди пришла в 1988. So, must be she met him. Должно быть, она его встречала. And Janardana Maharaj also hearing about him. И Джанардана Махарадж тоже слышал о ней. So Gurudev would go to Jagannath Puri for writing. Гурудев поехал в Джаганнатха Пури, чтобы писать там. There was one devotee, Singhanya. Там был один преданный. Singhanya. Singhanya. Gurudev would stay in his house. Гурудев жил у него дома. And Didi would stay there also. И Диди тоже там жила. So Janardana Maharaj had heard about Didi. И Джанардана Махарадж услышал о Диде. So he would go to the Jagannath temple. И он ездил, приходил в храм Джаганнатхи. Of course, we have not been inside. Мы, конечно, не были внутри. But there is one mandap. Там есть одна мандап. Like Bhaktivinoda Thakur would speak Bhagavad Gita there. Там Бхактивинода Такур говорил Бхагавад Катху. Бхакти мандап. Бхакти мандап. So Джанардана Махарадж would sit there. И Джанардана Махарадж сидел там. Три дня. Why he sitting there, nobody knew. Почему он там сидел, никто не знал. Then Didi came to darshan of Jagannath. И тогда Диди пришла получить даршан Джаганнатхи. And Janardana Maharaj saw her. И Джанардана Махарадж увидел ее. Oh, and 3 days waiting for. Он поклонился и сказал: три дня я ждал вас. So Didi heard that. And she said she felt so much shame. Диди рассказывала, что она испытала очень большой стыд. So this is disciple of Saraswati. Это ученик Сарасвати Такура. And he, like, so Didi felt very ashamed. He had so much respect for me. Да, Диди чувствовала себя очень неудобно, что он выразил ей такое почтение. So Madhusudana Maharaj heard that from her. И Мадхусудана Махарадж услышал об этом. Then Didi Maharaj had some fight. И у Диди Махараджа у них была какая-то случилась ссора. Didi very strict, we all know. Мы все знаем, что Диди очень строгая. So, Maharaj came home without properly washing his feet or something. Махарадж зашел в дом, что-то неправильно помыв свои стопы, что-то такое случилось. Some mud was on him. Какая-то грязь была у него на ногах. So, Didi too much chastised him. Диди очень сильно его отругала. And Maharaj was angry. Махарадж разозлился. I will go. Я уйду. And Didi said, then go. И сказал, тогда уходи. No one wants you to go. Никто тебя здесь не держит, уходи. How can I leave? I have no money. Он говорит, как я уйду, у меня нет денег. Okay. Didi wrote him a check. Хорошо, на, Диди выписала ему чек, уходи. Didi strict, but strict with everyone. Диди строгая, но она строга со всеми. In that way, equal to everyone. Она равна каждому. Go. You don't want to be here. Go. I don't want you. Also. Не хочешь здесь быть, уходи. Я тоже не хочу тебя здесь. The Maharaj went to the bank to cash the check. Махарадж пошел в банк, чтобы снять деньги. And Didi felt bad. Диди почувствовал себя so плохо. So she rang the bank. Она быстренько позвонила в банк. Don't cash the check. Не обналичивайте его чек. But something happened. And Maharaj cashed the check. Но что-то случилось все равно, и он обналичил. Then. He went to Karakpur. И он поехал в Каракпур. Because he heard this katha. Потому что он слышал эту катху. So
So anyone who loves my Didi so much like that, I will take Diksha from him. И он подумал, что тот, кто так сильно любит мою Диди, вот от такой личности я получу Дикшу. So he went there. Maharaja asked, "Who are you?" И он поехал туда, и Махарадж Джанардана Госвами Махарадж спросил его, ты кто, ты откуда? I'm Shyam, I'm from Krishna Prayadidi. Я Шьям, я от Кришна Прияди. So just heard name Didi. Просто he knew before. Он знал до этого, и просто услышав ее имя. Oh, have you taken Diksha? No, take now. Ты получил уже Дикшу? Нет, тогда сейчас получишь. Shave head and that same day, Diksha. В этот же момент его Harinam, побрили. No, anyway, Diksha. Получил Дикшу. What's your name? Shyam. Okay, keep that name, Shyam. Как тебя зовут? Шьям. Ну хорошо, мы оставим тебе имя Шьям. Because Didi gave that name. Потому что Диди дала ему это имя. Before his name was Bhagavan. Bhagavan. Его имя по рождению было Бхагаван. Then Didi changed to Shyam. И Диди изменила на Шьяма Сундра. So Maharaj stayed there, I think, 8 months. Махарадж жил там, я думаю, 8 месяцев. And his Gurudev said, "Well, you can." There was one sevak there called Dhruva. Там был один севак, его звали Друва. He took sannyas, sadhu. He became sadhu Maharaj. Его он стал саду Махараджем, он принял саньясу. Then Janardana Maharaj said, "Oh, today from this day this boy will do this." И Джанардана Махарадж сказал этому севаку: "С этого дня мою севу мне служить будет вот этот вот мальчик." You do the outs like mat seva, but this boy will do like person. Да, ты делай теперь всю севу снаружи, матхи всю севу, а он этот мальчик будет мне лично служить. And Maharaj said, "Gurudev, I will do all seva, but money, I will not take do money seva, taking money donations." Махарадж сказал, "Гурудев, я могу делать любую севу, но единственное севу деньги, я вот пожертвования, вот это я делать не буду." It is very dangerous. Это очень опасное сева. Maybe some greed, you take something, misused, and this is like fire. Может быть, какая-то жадность придет, что-то себе немножко взять, это подобно огню. Gurudev said, "Money of Vaishnava is like fire." Gurudev говорил, что деньги для Вайшнава подобно огню. If you try to steal or misuse it, burns. Если попытаетесь украсть или как-то неправильно использовать, то это сожжет вас. 8 months. 8 месяцев. I think, from what I can understand. Я думаю, с того, что я могу понять, да. Janardana Maharaj wanted to teach him Sanskrit. Джанардана Махарадж хотел обучить его санскриту. So he called one Sanskrit scholar. И он позвал одного ученого санскрита. So, Maharaj knew verses, but not like learned Sanskrit. But he memorized many verses. Махарадж знал наизусть очень много стихов, но не было такого, что как бы он учил именно санскрит. So, one day, 2 days, then some argument between Maharaj and the teacher. И 1-2 дня он поучил, и потом начал какие-то споры, конфликты возник между ним и учителем. So teacher said, "I cannot teach him." Учитель сказал, я не могу его учить. So Janardana Maharaj just gave Maharaj a book of grammar, just learn yourself. И Джанардана Махарадж дал просто книгу по грамматике Махараджу, сказал, учи сам. So, anyway, so 8 months Maharaj stayed. 8 месяцев Махарадж там жил. Many nice stories he tells. Очень много хороших историй он рассказывал. And Maharaj became sick. Тогда Махарадж заболел. Мадхусудан Махарадж заболел. So Janardana Maharaj sent him back to go back. И Джанардана Махарадж отправил его домой обратно. That time Janardana Goswami Maharaj left as well. И в этот момент, когда он уже уехал, Джанардана Махарадж оставил этот мир. In the morning, Didi woke up and said to Maharaj, "I think your Gurudev may have left. Some dream or something." Didi проснулась с утра, и, может быть, сон что-то было, и она сказала, "Я думаю, твой Гурудев оставил этот мир." So Didi also had too much affection for Janardana Goswami. У Диди тоже очень много любви к Бхакти Дживане Джанардане Махараджу. Just there in Mayapur, no? And she cooked that 22 preparations. Даже вот сейчас они были в Майпуре, и она приготовила 22. Я посчитал, там было 22 блюда. Alone, no kitchen, nothing. Одна, там никакой кухни особо, сама она все приготовила. Сколько у нее любви, вы можете понять. So we're very lucky in this parampara. Очень удачливо быть в этой парампаре. And also these all compositions of Bhakti Pragyan Kesava Goswami Maharaj, like Tulsi Aarti, Mangala Aarti. Также все эти вещи, которые сочинил Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махарадж, Мангала Арати, Туласи Арати. As soon as Janardana Maharaj heard, as soon as he heard first time, he immediately began doing it in his temple. И как только Бхакти Джанардана Махарадж первый раз услышал эти баджаны,
он немедленно сразу же начал петь их в своем мантхе в храме. You can understand. By hearing all this katha, you can understand the relations. Слушая всю эту катху, вы можете понять их отношения. Mahaprasad. Должно быть, сейчас не будет 22 приготовления. But something is better than that. Но что-то лучше, чем ничего. Go Premanand. Sri Bhakti Jivanjanan Goswami Maharaj ki. Hare Krishna, Hare Krishna.